Иисус Господь. И Он Господь сейчас в твоей жизни и в моей жизни. И начали молиться, просто возьми, войди в это, ищи это общение. Не ищи вещи, не ищи то, Он даст тебе все это, ищи общение с Ним. Я рад приветствовать каждого из вас. На самом деле Бог, Он здесь среди нас, и Бог на троне. И написано, Он возрастал и укреплялся духом. Alors c'est dans Acte 2, Итак, Деяния апостолов 2 глава, versets 46-47. 46-47 стих. Alors, emparez-vous de ces paroles-là ce matin. Écrivez-les sur les tables. Слова на самом деле в ваших сердцах. Affichez-les haut Поднимите их выше, как можете. et lisez-les régulièrement. И читайте это постоянно. Voici ce que le Seigneur vous dit. Смотрите, что здесь Бог говорит вам. Chaque jour, avec persévérance, ils étaient au temple d'un commun accord. Ils rompaient le pain dans les maisons et prenaient leur nourriture avec allégresse et simplicité de cœur. И каждый день единодушно пребывали в храме и, преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселье и простоте сердца. Quand je suis rentrée ici ce matin et que j'ai participé à votre louange, je me suis intégrée dans votre louange, j'ai été emportée. Когда я вошла сегодня утром сюда, в этот зал, и когда были в начале вашего собрания, я видела вашего поклонения, я просто именно вошла вся в это поклонение тоже. C'est ce que j'ai vu, la simplicité de cœur. И это то, что я смогла заметить, это простота просто сердца. Tous les ministères commencent avec une simplicité de cœur. Все служения начинаются именно с простоты сердца. Là où est le problème, Проблема возникает, c'est pas comment tu commences, это не то, как ты начинаешь, c'est comment tu vas finir. но как ты будешь завершать, ты будешь заканчивать. Quand la croissance vient, Когда приходит рост, un ministère est en danger. знаете, это уже для служения, это уже опасность. Est en danger d'être débordé par la tâche Во-первых, опасность, потому что вы можете быть перегружены et d'oublier и также забыть son premier amour qui est Jésus. первую любовь, которая есть Иисус. Jésus se retrouve à la porte à frapper И Иисус остается за дверью и стучится, parce qu'il s'est retrouvé dehors. потому что Он оказывается вне этого помещения. Alors le Seigneur vous met en garde ce matin И сегодня Бог предупреждает вас, avec une parole d'amour но с такими словами полной любви, parce qu'il vous aime. потому что Он любит вас. Je viens toujours apporter des messages qui donnent une direction, mais jamais pour écraser puis blesser. Notre Seigneur ne blesse pas. Notre Seigneur bénit. Я всегда несу такое послание, которое приносит вдохновение и направление, и видение, цель дает. Но этим Бог никогда не ранит никого. Et pourquoi le Seigneur vous dit ça ce matin? Parce que ce qui est écrit dans le verset 47, c'est ce qui va arriver ici. Почему Бог говорит вам сегодня этот стих? Потому что то, что написано в стихе 47, именно это то, что здесь, в этой церкви, будет происходить. Il louait Dieu et cherchait la faveur de tout le peuple et obtenait, la faveur de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'Église ceux qui étaient sauvés. Они хвалили Бога и находились в любви у всего народа. Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Notez bien que c'est le Seigneur qui ajoutait. Что именно Господь прилагал. Ne donnez jamais dans le recrutement. Никогда не идите именно как бы рекрутировать, как называется. Parce que quand on recrute, on se met à faire et dire des choses pour plaire aux hommes, pour les attirer. Потому что когда мы начинаем как бы рекрутировать, набирать, как бы набираем людей, этим нам мы какие-то вещи делаем, чтобы людям нравится. Puis on perd la mission. И мы теряем цель, мы теряем видение, миссию теряем. Parce que les gens qui viennent pour leur ventre. Потому что люди, которые приходят, это чтобы им что-то продавать просто. То есть мы продаем что-то. Pas pour être instruits puis nous laisser les conduire à devenir des disciples. Потому что люди, которые приходят, они уже приходят не чтобы стать учениками, нет. Amen. Amen. Alors, il est écrit dans Éphésiens 1, 4, 13, on lira pas tout ça. Prenez note de la référence. Ефесянам 1. Parce que je 4, от 4 до 13, пожалуйста. Ефесянам 1, 1, 4, 13. 4 стиха по 13. C'est juste pour vous prouver que ce que j'avance est fondé sur la parole. Это чтобы показать вам, что то, что я говорю, это основано на Писании. Donc, il est dit que Jésus avait un corps lorsqu'il est venu sur la terre. Написано, что у Иисуса было тело, когда Он пришел на эту землю. Pourquoi avait-il un corps? Почему у него было тело? Parce qu'il devait séjourner dans la dimension physique.
Потому что ему нужно было находиться именно в мире физическом. Il représentait le deuxième Adam, Он олицетворял второй Адам. celui qui allait vivre une vie parfaite d'obéissance Тот, который должен быть жизнь именно послушанию. et clôturer sa victoire sur le péché И взять победу над грехом, en mourant sur la croix, умерев на крест. en versant son sang pour nous, Проливая свою кровь ради нас. en étant ressuscité par la puissance du Saint-Esprit, Будучи воскресшим силой Святого Духа. puis en allant s'asseoir avec le sang du dernier sacrifice. И воссадив, посев одесную Бога со своей кровью. À la droite du Père, à la droite de Одесную Dieu. Отца. Quand Jésus était sur la terre, personne ne pouvait être physiquement attaché à lui. Когда Иисус был на земле, никто не мог физически к ним быть близким. Puis il ne pouvait pas être attaché à eux. И он также не мог быть настолько близок к ним. Mais lui, en s'en allant, Но когда он уходил, en montant vers le ciel, à когда la он droite de Dieu, поднялся одесную Бога Отца, il a envoyé l'autre. он послал другого. Et maintenant, И сейчас, quand on donne notre vie à Jésus, когда мы отдаем свою жизнь Иисусу, il habite en nous. он живет в нас. Maintenant, Jésus s'est redonné un corps. Теперь у Иисуса снова есть тело. C'est nous. Это мы. L'Église de Jésus est son corps. Церковь Иисуса это его тело. Parce que Dieu a besoin d'un corps sur la terre pour se glorifier et faire ce qu'il a à faire parce qu'on vit dans la dimension physique. Потому что Богу нужно тело на этой земле, чтобы делать то, что Он хочет делать, потому что мы живем в мире физическом. Mais on est assis dans les lieux célestes. Но мы в то же Avec самое время Jésus-Christ. посажены во Христе на небесах. La mission de l'Église, Цель церкви c'est de faire arriver sur la terre это чтобы привести на эту землю la victoire déjà accomplie par Jésus dans les lieux célestes. победу, которую Иисус уже совершил в небесах. Alors, si on veut grandir avec le Seigneur, Поэтому, если мы хотим расти вместе с Господом, si on veut que le ministère qu'il nous a confié aille aussi loin que lui veut que ça aille, если мы хотим, чтобы то видели, ту миссию, которую Он нам дал, пошел дальше, как Бог сам хотел, il faut se mettre dans la tête нам нужно просто взять себе, qu'on n'est pas la tête. что не мы голова, Christ est notre tête. Amen. но Иисус голова. Alors, ça veut dire quoi? Что это означает? Ça veut dire qu'il faut écouter Jésus. Нужно слушать Иисуса. La tête dit au corps, on tourne à droite, le corps suit. Голова говорит телу, куда идти, направо, и тело идет. Quand je me lève le matin et que ma tête dit on se lève, c'est pas mon corps qui a dit on se lève. Lui, il veut pas se lever. Когда я встаю утром, когда голова мне говорит, пора, вставай, но тело не хочет, когда голова говорит, встань. Mais il n'y a pas le choix d'obéir parce que dès que ma tête a dépassé le lit, s'il s'en vient pas, on va se séparer. Поэтому у меня нет выбора, потому что как только голова отклоняется от кровати, если я не пойду, то мы все упадем вместе. Alors, un ministère qui est séparé de la tête meurt. Поэтому служение, которое отделено от головы, оно умирает. C'est pourquoi que Dieu dit, il veut qu'on marche dans le repos. Поэтому Бог говорит, что Он хочет, чтобы мы ходили в покое. On n'a rien à faire. Нам ничего не нужно делать. Si Dieu dit, on va par là, Если Бог говорит, мы идем этим путем, on dit que ta volonté soit faite, Seigneur, мы скажем, пусть будет Твоя воля, Господи. mais on ne commence pas à croire qu'on sait comment il va le faire. Но мы не начнем думать, что мы знаем то, как Он это будет делать. Il ne faut pas commettre l'erreur quand on reçoit la vision de Dieu, Не нужно делать такую ошибку, что когда мы получаем видение от Бога, qu'on a reçu le comment. что мы получили именно все, как нужно делать. Il dit, je veux que tu fasses ça. Ben attendez. Он говорит, я хочу, чтобы мы делали это. Мы говорим, да, подожди. Il ne faut pas partir et dire, bon, je sais comment le faire, puis go, on y va. Не нужно так делать, что, да я знаю, как делать, какая разница. Все, мы пошли. Parce que la tête est la seule à savoir qu'est-ce que le corps doit Именно faire. голова, только голова знает то, что должен делать тело. Alors, comment on fait pour obéir à notre tête qui est Jésus-Christ? И как нужно делать, чтобы повиноваться голове, который есть Иисус? C'est en restant calme, Это чтобы быть спокойным, dans le repos, в покое, dans la prière, в молитве, dans la louange, в прославлении. et de faire la seule chose qu'il nous a commandé de faire, qui va amener tout le reste. И чтобы делать единственное, которое нам просил делать, то, что все остальное принесет. Respecter le premier, le seul et le dernier commandement qu'il nous a laissé. Именно уважать, дорожить, ценить единственный заповедь, который Он оставил нам. Aime ton Dieu de toute ta force, de tout ton cœur, de toute ton âme, Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, всей душой, всем телом. et ton prochain comme И toi-même. ближнего своего, как самого себя. Si chaque membre du corps de Christ Если каждый в теле Христова était déterminé будет, он примет решение à regarder autour de soi
Смотреть вокруг себя. voir les besoins des autres, Смотреть на нужды других. les prendre à cœur, Брать эти prier pour les autres, и voir молиться comment за je peux других. les aider. И думать, как я могу помочь им. C'est là que l'amour de Dieu, comme vous l'avez jamais ressenti et goûté, va descendre du cœur du Père, puis va venir passer à travers vous. Non seulement la personne va être bénie, mais vous allez l'être aussi. Именно таким образом любовь Отца, который проходит через вас, потечет к этому человеку. И не только Он будет благословен, но и вы также будете благословены. Soyons convaincus d'une chose. Будьте убеждены в одном. C'est Dieu qui appelle, Это Бог призывает. c'est Dieu qui envoie, Именно Он посылает. c'est Dieu qui équipe. Именно Он снаряжает, снабжает всем тем, что нужно. Si on marche dans l'amour et qu'on fait attention Если мы ходим в любви и мы внимательны, que l'ennemi n'entre pas чтобы враг не вошел dans notre vie, в нашу жизнь, dans nos églises, в нашей dans nos церкви, ministères, в наше служение, c'est Jésus-Christ qui va mener. это Иисус, который придет и войдет. Puis on va voir des grandes choses. И мы Voulez-vous voir des grandes choses? Хотите видеть большие вещи? Аллилуйя. Amen. Priez tous les jours de demeurer des serviteurs inutiles, sachant que c'est Dieu qui fait toutes choses. C'est lui qui sauve, c'est lui qui bénit, c'est lui qui prospère, c'est lui qui dirige. Молитесь каждый день и будете такими слугами, которые особо не заботятся, потому что именно Он обо всем заботится. Он ведет, Он руководит и Он обеспечивает. Amen. Amen. Je vous laisse avec ça. Merci, Я вас pasteur. оставляю с этим. Soyez bénis. Que Dieu vous bénisse abondamment. Et que la parole ce matin que le Seigneur vous a donnée, on va venir en unité d'esprit, on va la recevoir, puis on va déclarer que c'est déjà accompli dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Пусть слово, которое сегодня Богом дал, мы все придем в единство, мы провозгласим, чтобы это уже было именно так сделано же Богом. Аминь. Merci beaucoup, pasteur, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Иисус Господь. И Он Господь сейчас в твоей жизни и в моей жизни. И начали молиться, просто возьми, войди в это, ищи это общение. Не ищи вещи, не ищи то, Он даст тебе все это, ищи общение с Ним. Я рад приветствовать каждого из вас. На самом деле Бог, Он здесь среди нас, и Бог на троне. И написано, Он возрастал и укреплялся